Миди готовим по классическому бельгийскому рецепту. По луковице. Просто крупно. Сельдерей. Немножечко имбиря. Просто такой остринки даст. Помидор в конце фильма. Миди, как правило, две жменьки, одна порция. Мы обжарили лук, чесночок, тимьян, розмарин и добавляем в конце фильма вино для того, чтобы придать кислинки. Вы на сотейнике будете давать? Как это подают в Бельгии в кастрюльке mm -hmm. с ломтями поджаренного черного хлеба. Это классно. Готуйте черноморские мидии за классическим бельгийским рецептом, Надсылайте фото и свои рецепты на адресу на ножах Равлик у